У нас еще один камин Chester Lux. Это камин-бар с открывающимися дверками. И в данном случае еще выдвижной ящичек сверху над очагом. Под видео будет ссылочка, где вы сможете посмотреть все варианты этих каминов. Вариантов несколько по размерам. С выдвижным ящичком, с открытой полки. Вообще без полки, без ящика. То есть любые варианты мы делаем. Очаги также вставляем разные. И разные размеры, и разные варианты очагов. Вот здесь, например, установлен такой достаточно дорогой очаг. Это 3D. Так называемый очаг с живым пламенем и с увлажнением воздуха. Также есть очаги и подешевле, ничем не хуже. Подробности смотрите на сайте. Цвет дерева у данного камина это венге. Натуральный шпон с очень красивой текстурой. Такой вот черно-коричневый цвет. Достаточно объемные дверки. Выдвижной ящик. Ящик и дверки с доводчиком. Толкнули, закрывается потихонечку сами. Любые варианты мы делаем по высоте, по ширине, по глубине. Разные очаги вставляем, делаем разный цвет. Под дерево, либо эмалями покрываем, белая, слоновая кость. Звоните, пишите, все с вами обсудим. Отдадим заказ на производство. Не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. Подписчики помогают продвигать наше видео, чтобы все видели наш скромный труд. Всего доброго.